Я приветствую вас, представители знака зодиака Водолей. Таро прогноз на январь. Неожиданности и сюрпризы. Пасьянс, Таро расклад. И у нас сегодня две колоды. Первая – это карты пасьянса, которые я, создавая, так и назвала неожиданности и сюрпризы. Что-то из разряда иррационального, чтобы рандомным методом узнать или заглянуть в будущее. Вторая колода – колода добра, которую прорисовала великолепная психолог, художник, это ее творчество, и таролог Колет Барон Рид. И призывают нас карты быть чуточку добрее к самим себе. Себя, может быть, в угол не загонять или не подгонять в тех ситуациях, когда у нас, что-то выходит из-под контроля. Карты подаются с позиции позитивной психологии, и поэтому давайте рассмотрим какой-то иррациональный даже вариант, но будем добрее к самим себе. Помним, что жизнь не бывает полностью предсказуема. И первые у нас карты пасьянса. Что для вас, водолеи, нам расскажут, как увидят. Прогресс на январь. Смело говорю прогресс, потому что, наверное, на водолее все человечество, где-то равняется. Вы умеете видеть, мои дорогие водолеи, пространство как бы многогранно, как в 3D, как минимум измерение. Вы умеете не отрицать иррациональное только лишь потому, что оно может быть пока еще бездоказательно. Вы умеете принять ту, какую-то случайность, которая поначалу даже выглядит по-дурацки. Вы умеете себе сказать, а почему бы и нет, дай-ка я попробую. Нам всем придется этим качеством научиться уже в 2025 году, я бы сказала, наиболее активно. Итак, давайте будем смотреть, что же для вас неожиданности. Пусть это будут приятные сюрпризы. Раскроют карты. И вот так сразу. Звезда. Сияйте, как звезда. Какая-то миссия. И у каждого из нас есть своя миссия. Видимо, у вас как-то в январе может уплотниться пространство, когда вы задумаетесь, а куда я иду, какую я цель себе поставил. И вот эта цель, как по Плутону, лет на 10-20. Добрые дела наспех не делаются. И, скорее всего, вы с чем-то определитесь. Еще эта карта говорит, возможно, все. Где-то будет исполнение желаний. Но я не могу сказать, что по звезде это будет прямо январь. Все же звезда у нас передает пространство, время, дистанцию какую-то. И у кого-то эта дистанция буквально будет проигрываться, может быть, как километраж, а у кого-то эта дистанция будет проигрываться как время или мои далекие планы. Давайте посмотрим. А вообще рост вашей популярности, рост вашей значимости, вашей экспертности, признание ваших заслуг. И тогда это нужно удерживать. Для кого-то это может говорить еще, знаете, значение о чем? Время уделить имиджу. У вас еще и, посмотрите, письмо. Это любовное письмо. Или пусть это будет радостное какое-то письмо. Это может быть известие от родственников. И здесь с коррекцией, кто какие планы строит. Может быть признание в чувствах. И давай мы с тобой попробуем жить вместе. Может быть и так по части личной жизни. Или это то, что вы будете планировать. Тогда я могу предположить, вас кто-то может поддерживать, мои дорогие водолеи. Здесь какое-то воодушевление в принципе идет. Давайте пойдем дальше и посмотрим, что нам еще раскроют. Карты. Перемены. Все то, что я сказала. Все нам карты подтверждают одно значение за другим. И часы – это именно перемены. Может быть, это те перемены, когда не только вы какие-то планы поставили перед собой, а вы можете в январе понять, что меня ничто не держит. Я сам себе какие-то ограничения поставил. Потому что как вот эти планы на будущее или какие-то новые возможности вы уже видите в январе. И где-то в самом начале, то есть недалеко, вам выпадает вот эта карта значения часов и перемены практически на пороге.
Идем дальше. Будем смотреть, с чем может быть связано. Или на что вы решитесь. Если мы о сферах жизни, по личной жизни точно будут вопросы. Понятно, личная жизнь, это могут быть и вопросы, связанные с любовью, но это может быть эмпатия какая-то, дружеские отношения, это могут быть какие-то и партнерские отношения, но это то, что вам приносит радость, или, может быть, это какие-то правильные партнеры или надежные люди, мои дорогие водолеи, вокруг вас. Пусть этих людей немного, но даже один в наше сложное время – это очень важно. И я пока не вижу совпадений. Сомнения, видимо, они будут все-таки у вас присутствовать. Вот этот паутина мыслей. Да, продумывать что-то придется, решаться на что-то придется. Но сами по себе значения перемен нам уже сказали. И это есть какие-то новые энергии. Те, к которым мы не привыкли. Поэтому гоните где-то прочь свои сомнения. Глубокая философия вам тут явно не поможет. А вот эта паутина мысли, она может затянуть в какой-то омут. Поэтому все то, что для вас будет важно, оно стоит у причала каждого дня. То есть оно более осязаемо у вас в январе. Или, может быть, вам нужно быть более таким крепким материалистом именно в январе для того, чтобы самому не повестись на то, что не может быть продолжено вот где-то так. Или самого себя где-то не загнать в какую-то неопределенность. Именно через наши мысли. Давайте мы раскроем точнее, дополним значение картами Таро. На пасьянсе я не вижу совпадений еще. Может быть, так нам и хотят закончить, что да, перемены, а здесь у каждого свои какие-то перемены или в своей области, в сфере жизни. Я не могу сказать, что это что-то новое совершенно, но, скорее всего, вы уже что-то продумывали в 2024 году или что-то вы планировали. И вот скорее тут пространство для вас эти возможности и открывает. Но от вас потребуется решимость. И где-то вот не застрять в обдумывании долгом. Или не нарисовать себе каких-то сложностей, которых в реальной жизни нет. Ну давайте, что нам, какие энергии раскроют карты Таро. Неожиданности и сюрпризы января для вас, водолеи, с чем это будет связано. Королева огня. Ну, конечно, у кого-то могут проиграться, возможно, отношения. Королева огня – это у нас Овен, Лев, Стрелец или люди, которые с асцендентом. Но все же мы рассматриваем больше энергетику. Так вот, эта карта сильной позиции. Это карта сильного, опять же, человека, потому что у него есть опыт. И вот опыт, как сын ошибок трудных, и гений парадокса, вдруг вам только гения осталось, своего собственного добавить для того, чтобы на что-то решиться. Но вот если мы говорим о опыте, были какие-то в вашей жизни ситуации, и, видимо, вас судьба подводила как к какому-то итогу, для того, чтобы вы могли из прошлого вот этот опыт где-то взять с собой, но не в виде переживаний, а для того, чтобы не повторить какие-то ошибки. Что и делает королеву огня сильнее. Для нее нет ничего невозможного. Но если мы говорим неожиданности и сюрпризы, да, у кого-то это будет, с очень таким интересным, своеобразным человеком встреча из вас, у кого-то. Или, может быть, это партнерские как раз отношения. Неважно, что у нас выпала королева огня. Это может быть где-то и мужчина, но он тоже в подобных энергиях. Королева огня умеет хранить тайну. Она умеет не рассказать о себе лишнего, но и ей доверяют тайны, потому что она умеет молчать. Где-то это нам помогает. Но если мы говорим, опять же, в неожиданностях, вы можете узнать какую-то тайну. Или то, что вы предполагали, для вас откроется или словно подтвердится.
А еще какие-то неожиданности могут приходить по части работы или ваших планов, и где-то денег. Вот потому что с деньгами она наиболее правильно умеет взаимодействовать, кстати. И еще, если мы говорим по делам, она умеет не разглашать свои какие-то идеи, проекты. Это вам тоже помогает. А вообще, в целом, если мы говорим неожиданности и сюрпризы в этой колоде, это карта дружбы, страсти, немаловажно, и сотрудничества. Поэтому партнерские отношения, как я уже говорила, да. Пусть это один какой-то человек, но это очень важный человек. Это может быть и, как я уже говорила, если мы по полу все же карту не рассматриваем, но для кого-то это может быть по части бизнеса или работы, а для кого-то это близкие люди или родственники, а то и просто друг или подруга. Неожиданности и сюрпризы. Но здесь всегда что-то хочется осуществить. А тут действительно вы какой-то итог подводите. Карта Зов, 20-й старший аркан. В классической колоде Таро это у нас страшный суд, но суд вовсе не страшный. Избавление от боли, избавление от страданий, по сути дела, мы закрыли уже в прошлое дверь. Но в этой колоде немножко другое значение. Это карта истинного успеха. Поэтому я бы сказала, раз у вас выпала карта Королева Огня в самом начале, первой, своими идеями все-таки не стоит очень откровенно делиться, чтобы никто не украл. Потому что явно вы что-то будете думать правильно. Или, может быть, какая-то ваша задумка такая будет, инсайт творческий, когда вы сможете и сами осуществить его и получить все лавры. Не кто-то другой, а именно вы. Поэтому успешным к решению как минимум один вопрос будет, а то и несколько. Вот что-то должно быть продолжено, какая-то ваша миссия, это точно. Старший аркан выпадает и говорит о том, что продолжено на долгий период времени и, может быть, из своего сегодняшнего намерения на январь, вы сложите какой-то красивый пазл, или вы создадите что-то, или кто-то из вас творчеством, если занимается, именно по вашему творчеству что-то, как придет к вам успех, признание, известность, опять же, лавры какие-то придут. Это не будет именно в январе, хотя в январе как раз к этому складываются события. Или судьба вас ведет своей какой-то дорогой. Мы все приходим на планету Земля, чтобы быть счастливыми. И мы можем не верить в судьбу, но где-то воздействие вот этих внешних, назовем, энергий или внешних высших сил, оно присутствует. Девятка воды. Все то, что я сказала, подтверждает, потому что по этой карте у нас как раз осуществление наших проектов или когда сбываются наши мечты. И эта карта конкретно, неожиданности мы спросили. И сюрпризы, так вот это сюрприз. Эта карта тоже исполнение желаний. Абсолютный успех и желание. Вот что-то доброе такое у вас. К чему все идет, давайте спросим. Вы меняете статус. Статусная карта императрица. У кого-то это по части личной жизни может проигрываться. Правда, перемены. А перемены здесь у нас словно половина месяца, назовем, или половина нашего расклада. Немножко разграничивает как и период января, так и возможности для каждого из вас. Но где-то к середине января я могу предположить, что-то для вас наверняка прояснится. Или вы получите важное предложение, или вы сами на что-то решитесь, или какая-то возможность открывается, или неслучайные случайности, они как раз происходят. Императрица – это символ нового «я». Это когда мы можем свою идею, мечту сделать былью. Сказку, иными словами. Для кого-то это может проиграться «я жду ребенка», но перекладывайте на себя, мои дорогие девочки, для кого это актуально. Мы можем создать семью, мы можем создать творческий проект и уже сделать первые шаги по его реализации. И, скорее всего, с учетом всех карт и значений, вы получите более чем приятный эквивалент. Тот, который будет выражаться и в вашей значимости, и в вашем статусе, ну и где-то в деньгах тоже. Императрица без денег не бывает. Сразу несколько сфер жизни сбалансировано по этой карте. К чему все идет?
Да, жизненных сил потребуется много. Я бы сказала, энергии. Десятка огня в этой колоде карт – это карта эмоционального выгорания. Вам придется отдыхать или буквально обустроить для себя режим труда и отдыха, рассчитать, чтобы сил хватило на все. К чему все идет? Давайте спросим. Девятка кубков, верховная жрица. А это вот как раз про иррациональное. Это карта независимого человека. Но эта независимость, она строится не на том, что много денег, или когда мы обладаем какой-то волшебной силой красноречия для того, чтобы кому-то что-то доказывать. Нет, она, скорее всего, в тени. Она отступает полшага назад для того, чтобы правильно сориентироваться в обстановке. Или как раз допустить вот что-то иррациональное. Ведь это карта интуиции. Это карта, когда мы обходим острые углы, когда нас не втянут в какую-то ненужную дискуссию, и когда мы зря не потратим свои силы, когда мы опять же умеем хранить тайны. Вот молчание где-то для вас золото. Не предвосхищайте какие-то события. Может быть, и не делитесь с многими. У вас есть один, может быть, человек, которому вы можете доверять. Ну и, повторюсь, этого более чем достаточно. Для кого-то из вас это интерес к эзотерике. Может быть, вы какой-то проект начнете. Может быть, и с картами Таро, кто знает. Или вы интересуетесь астрологией и создадите сайт, к примеру. Или начнете писать книгу. Или кто-то из вас картину, творчество тоже проходит по этой карте. И тогда ваш творческий проект получит всемирное признание. Верьте в себя, в свою звезду, в свою мечту, мои дорогие водолеи. И более чем добрые энергии уже складываются в январе. Что же будет дальше? Это мы, где-то февраль-март смотрим, какое продолжение следует. Знаете, конкретное продолжение. Твердое намерение процветать. Нечего добавить. Давайте спросим еще, что же будет дальше. Разные будут энергии. Примите во внимание, ваша планета-управитель Уран, она находится в знаке зодиака Телец. А Телец – это все то, что связано с благополучием. Это где-то вот то благополучие или то, что характеризовало по аркану императрица. Так вот, Уран будет еще в январе в ретро-движении в Тельце, а уже февраль, в самом конце, последние числа, он переходит в директное прямое. И в феврале, в марте, даже по астрологии, мы ожидаем каких-то, может быть, и рывкообразных перемен. Или то, что Уран все же, да, какие-то изменения, они точно будут. И 16-й старший аркан нас предупреждает, чтобы мы собой не рисковали. Что будет дальше, если мы спросили на последующий период, где-то в феврале, может быть, еще месяц вперед, будут перемены в обстановке вокруг вас. И когда этот аркан выпадает, это тоже своеобразная трансформация происходит, но это происходит потому, что мы узнаем какие-то новости, или происходят вокруг нас события, на которые мы не влияем. Но именно эту парадигму мы должны переложить на собственную жизнь, удерживать собственные позиции, организовать свою жизнь как-то по-новому, по-другому и не рисковать ни собой, ни тем, что мы уже достигли. И если мы говорим, что возможны катаклизмы, то это именно то, что освобождает вас словно из какого-то рабства. Или это то, что необходимо, чтобы какие-то совершились перемены. Тут, скорее всего, расчищается какой-то, для вас необходимый путь, открывая как раз новое место будущему. Или это неожиданные какие-то могут быть события в разных сферах жизни, старший аркан, которые как раз и приводят или запускают какой-то механизм перемен. Но внимательному и осторожному быть всегда стоит. Вы знаете, еще могут быть такие вопросы, не случайно, наверное, и паук выпадал. А по шестерке воды это карта ностальгии, мы о чем-то вспоминаем. Мы можем и о чем-то сожалеть, или как воспоминания могут быть и где-то грустные, но по этой карте идет то, что эфемерно. По сути, это уже, где-то как мы в прошлом оставили. Кто знает, может быть, если мы еще на январь смотрим, вполне вероятно, за тот период января, пока Уран находится в ретро-движении,
люди из прошлого или какие-то контакты к нам тоже могут вернуться. Тогда примите во внимание, что это не происходит просто так. Если кто-то в вашей жизни возвращается, я могу предположить, что значит будет продолжение. Понятно, что у каждого свои задачи и интересы, но если вот именно интересы или ваше взаимопонимание с партнером, к примеру, в любой сфере жизни, оно совпадает, вы словно смотрите в одном направлении, или вам как будто друг друга не хватает, тогда какие-то отношения могут быть продолжены, и кто знает, есть возможность перевести в какое-то сотрудничество. А для кого-то из вас это вы просто можете получить известие о ком-то, может быть, и из тех людей, которых вы хорошо знали. Тогда аркан башня и вот эта шестерка воды будет просто говорить о том, что, ну, может быть, и завершается какая-то ситуация, и вы получаете определенные новости. Но твердое намерение процветать, и поэтому хоть камни с неба, но у вас будет в январе сильная позиция. Перекладывайте на себя, мои дорогие водолеи, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.